Шановні вчителі та ліцеїсти, ми раді вітати вас на літературному вечорі, присвяченому поезії «Срібної Добы. Я приглажден в трактирной стойке, Я пьян давно, мне все равно. Вон счастье мое на тройке, С хибристой дым унесено. Летит на тройке, потонула, В снегу времен удалили веков, И только душу захлестнула С хибристой скрепристая при мглой из-под подков. В глухую темень искры мечет, от них всю ночь, всю ночь светло. Бубенчик под тугой лепечет о том, что счастье прошло. И только струя золотая, всю ночь видна, всю ночь слышна. А ты душа, душа глухая, яным пьяна, яным пьяна. Дым табачный воздух вывел. Комната Глава вкрученных Вспомни, За этим окном впервые руки твои скупленные гладью. Сегодня сидим вот, сердце уже лезет. День еще выгонишь, может быть, из ругал. Смутной передней долго не влезет Сломанная дрожью рука в рука. Вылечу, тело в улицу брошу. И дикие и безумные с отчаянием и сейчас. А мне не надо этого, дорогая хорошая. Давай проснемся сейчас. Все равно жизнь моя тяжкая дереведь Лежит на тебе, куда мне бежала. Да и хоть в последнем крике выявить Выречь обиженная сжал. Если когда тогда не тревожит Роковая на жизнь угроза. Кто-то нахер чему-то доложит, Кто-то ясно запомнит глаза. И мгновенно житейская камень Словно в темную пропасть звезды. И над пропастью медленно встанет Семицветная дуба тишина. И напев заглушенный и юный, Затаенный затронет тишину, Уступленными жизнью струн, Напряженный, как армус души. Знаете ли вы украинскую ночь? Нет. Вы не знаете украинской ночи. Здесь небо от дыма становится черным, и герб пятиугольную звездой уточен. Здесь горилкой, удалью и кровью Запорожская брылила сечь. Здесь уздой проводов смирив Днепровья, Днепр заставляют на турбины течь. Мы знаем, курит ли, пьет ли Чаплин, Мы знаем, питали без руки и руины, Мы знаем, как у Дугласа галстук краплен. А что мы знаем о лице Украины? А ты думаешь, ты тоже такая? что можно забыть меня, что брошу меня и рыдая, под копыток медового коня. И стану, просить из нахар, На на воде корешок, и пришлю тебе странный подарок на заветный дешевый поток. Будь же пропад, не стоны, не скряды, а каянный дешевый космос. Я приму тебя ангелы и сады, чудотворных иконов принес. Ночей наших планы мельчат, я к тебе никогда не вернусь. Знаешь, мой поэт, напрасно ты любви желанной ждешь. Поэту счастья в жизни нет, Его ты в песне лишь найдешь. Поэт ведь пишет просто так, Не потому, что он поэт, а потому что потерял он свою любовь в шестнадцать лет. Всерьез подумал лицемерно, Несчастную любовь опишешь, Но ты поверь мне, то неверно. Ты ложью только дышишь. Попал в твои улыбки прицел. Остался и лицел. Красный на лице. Прекрасный наших отношений процесс. Если бы все так и было в конце. Без людей, планета без твоего света. Жизнь кажется гнилым макетом. Я Леонардо, ты моя Мона Лиза. Способен рисовать тебя даже без эскизов. Ты мои строчки, я чистый лист. Сплошная безнаказанность. Ты арест, ты мой крест, если я судьба. Че Гевара, и ты моя Куба дорогая, без тебя я умираю. Ты как дорога, дорога ведущая к краю, что-то между терроримом и умом. Давай же прекратим эту сумму как больной рисую тебя пальцем, твой вид, как для костей кальций. Ты все шестеренки, если я сейчас ты всех моих песен, и ты всех моих песен, мастер посыл, без тебя задыхаясь, как от ртути. Если я Медведев, ты мой Путин. Если я Ганстер, ты мой труп. Если я Гутин, ты моя ворум. С тобой слежу за языком. несмотря на это, веду себя совсем легко. Давай прыгнем в пароход. Поплывем на запад. Может завтра? Забьем на ужин, обед и завтра. Выиграем миллион Blackjack, бюджет, Точно в Blackjack. Пополним бюджет. верфужер, Точно дорисуем любой сюжет. Часы лучи, тишина, Бьется вокруг тишина. Молчи, поем с чувством, молчи. Брыжет, как свино, яркими красками. Затасканное полотно, холодно. Нарастает восторженный шум, Нескладная, буйная ода. Звенит, лещет, вопит, Заливает посады оранжевым светом. Где-то стены не выдержат под воздействием сырости многолетнего уныния, холостом рисовать наскальную летопись урбанистической эпохи. Наши дела не так уж и плохи. Слышите, вы в недалеком будущем? Наши дела не так уж и плохи. Безумен я, пропал мой разум, Теперь нет мысли без тебя, Но как я мог понять не сразу, Любить так безответно зря, Ну что поделать, все потеря, Да позабывши всякий стыд, Испепелив на крыльях перья, Тебе кричу уже на Люблю тебя, ты так прекрасный, Ты чертовски так мила, Но лишь молчание согласный, Собеседник, собеседник тишина, Ответь, услышь меня, родная, Ах, как я глуп, неумолим, Но все кричу, души не чаю, Пред глазами едкий дым. Обиды, разочарования опять одно лишь, Ты же, обью, но сердцу, точно не прикажешь, Оно лишь, я ее люблю. И так который раз за разом Себе на рану сыплю соль, любви мне не сжить, заразу, И не заглушить мне эту боль. Да и когда иссякнуть силы, И стану телом я золой, И даже попрощавшись с миром, To be